Привет, друзья! Сегодня я раскрою вам самые загадочные и удивительные тайны природы. Готовы узнать то, что вас точно поразит? Тогда поехали! В глубинах Амазонии есть река, где вода настолько горячая, что может сварить животное за секунды. Жутко, правда? Знаете ли вы, что гималайские пчелы делают галлюциногенный мед? Люди рискуют жизнью, собирая его на отвесных скалах. Природа полна загадок, которые мы только начинаем понимать. Напишите в комментариях, какой факт удивил вас больше всего.